Второй день работы на этом объекте. Установка трубы. Ну, второй день, не считая примерку. Так, если с примеркой, то где-то 2,5 дня на все это дело потратим. Сейчас отверстие, которое мы запаригидировали, освобождаем, чтобы не выдувало тепло. Закрыли. Сегодня выставим трубу уже окончательно. Часть трубы здесь покрасили, она будет у нас внутрь заходить с внутренней части. Здесь сейчас освобождают пленки. Называется разделка стеновая. Диаметр, который нужно, он у нас будет с этой стороны закрывать. Вот так получается у нас изнутри. Я сейчас задвинуто у нас, чтобы можно было работать снаружи удобней. Тут то, что недозабитое, сейчас еще подзабьем. Керабланки там. Ну что ж, так, пока что сделали, еще не закрепляли пока. Все, там у нас короб железный, на короб у нас минерит вокруг, квадрат сделан. И вокруг этого квадрата заложен еще керабланки. Это вот такой материал, не горючий. Ага, вот он. Вот так вот. Так, Костя, ну устанавливай. Продолжаем праздновать мое 40-летие, но уже на работе. Конфетки с собой взяли. Шоколадку. Отмечаем и работаем. Вчера было 40 лет, 14 мая. Вот. Остатки, так сказать, с праздника. Делаем еще пропилы в стене. Подкрепление. Это у нас площадка, на которой будет держаться вся труба. Если планируете устанавливать сэндвич-трубу, сначала установите сэндвич, а потом делайте облицовку дома. А то сталкиваемся с проблемами здесь. Сейчас придется дерево тоже выпиливать для крепления. Ну что ж, сделали прорези подкрепления. Вот они, вот этими частями будут заходить у нас вовнутрь. И там до стены, сколько у нас,
20 сантиметров от стены до облицовочной части обшивки. Пришлось нам пройти через бруски деревянные. Вырубали. И что еще? И пеноплекс у нас. Пеноплекс тоже вырезали. Вот так вот. Так. Одну прикрутили. Сейчас. Опа. Вот это вот размер. Опа. Ты выше ее сделай? Я не буду ее выше делать, мне нужна твоя помощь. Мы короб пока убрали, потому что он мешает нам прикручиваться. Так, сейчас это вот будем внедрять. Ага. Такая вот резинка на палец, чтобы ключик не провалился. Вау! О. И мы достали, если что. Приспосабливаемся. Ага. Резинка от трусов тоже тема-то. Да, Это не старый не век. от трусов, а от респиратора что-то. Так вот закручиваем. Короб убрали, чтобы не мешался пока что. Ну. Как мы делаем? Мы сначала размечаем, ну, приставляем ее. Крепление, да, это приставляем. Размечаем, просверливаем перфоратором. Вот у нас перфоратор лежит. Затем продеваем уже в крепление наше дюбеля и просовываем в отверстие, которое в стене. И затем закручиваем все это дело. Так. Кронштейн у нас немножко оказался короткий, буквально на 10 сантиметров. Мы его нашли такой же размер, трубку, и привалили. Вот. Тут у клиентов был сварочный аппарат, слава богу. Все, здесь сделали шов уже, попрыгали на нем. Достаточно крепкий шов. Даже еще не попрыгаю. Все четко держится. В этом месте вообще у нас болтик шел. Здесь тогда просто посадим на кровельный шуруп. Там Денис уже трубу практически довел до крыши. Да, осталось. А пока вот разливают нам чай. Какой можно кружки брать? Любую. Любую? Отлично. Продолжаем праздновать мы день варенья, 40-летие. Что, конфеты остались вообще? О, чуть осталось конфеток. 40 лет. Ну давайте Отмечаем. чокнемся Чокаемся. за 40 лет, За 40 лет. за успехи приморских печников. Да, да. Вот так вот. Великий тост от Владимира Федоровича. Спасибо. Так, пробуриваемся. Костя, мы туда пробуримся. Так. Пробурили 4 отверстия. Так, вроде Под крепление. Так, Костя. Вид. По сути, это как 3-й этаж уже.
Высоковато. Падать, наверное, больно. Не буду пробовать. Песик сидит. Ах ты, не пролазит сюда. Закрепили кронштейн наш. Сейчас будем его красить. Вот эту вот балку покрасим, потому что трубка использовалась старая. Мы ее зашлифовали. Ну и у нас тот кронштейн черный. Это тоже сделаем черным, покрасим сейчас. Так, внизу мы пеной забиваем. И начинаю вот такие вот кусочки вставлять обратно, которые мы вырезали под кронштейн. И наверху Денис тоже делает такую приколюху. Сейчас я повыше поднимусь. Валерий Федорович наблюдает за Надеждой Степановной. Степанов. Ой. А как? Как? А как? Да что ты? Это ничего. Просто бывает прикольно. Так, там пеной забили. Ага. Был пенопласт. Кронштейн это закрываем вот такими вот штуковинами. Ну, рисунком этим решили все-таки вовнутрь по просьбе заказчиков. И потом вот это с другой стороны. Опа. Здесь поставили. Сейчас еще кусочек нашел. Собираем мозаику обратно. Он здесь, в принципе, и был. Сейчас туда вот загоню. Побольше пены сюда набью. Это уже подсохло. Ну что ж, снаружи мы закончили. Позаклеивали отверстия, на которых кронштейн у нас к стене туда через облицовочную стену крепится. И мы вырезали здесь. И сейчас вот такой вот мозаикой собрали, на пену посадили. Ну и вся труба готова тоже. Там кронштейн установили. Осталось только снаружи разобрать леса. Ну и в помещении затопить камин. Посмотреть, проверить тягу. Вот такой вот подконденсат. Слив. Площадка. Черную выбрал клиент. Здесь мы вырезали, потому что упиралась у нас в трубу площадка, и мы вырезали уголок. Вот, как бы. Ну, получилось достаточно симпатично. Мы делаем всегда под 45 градусов. Стараемся. Обычно делать прямой по 90 раз. 90. А мы вот, чтобы везде был такой плавный переход. Вот наша труба. Вид сбоку.
Заходим в помещение. Тут уже подготовили дровишки. Сейчас будем растапливать камин. Ага, Денис тут собирает. Да, я тут Смотрит. У них, оказывается, есть этот. А. Насколько я понял. Это Угли. шашлыки жарить. Ну, я так понял, чтобы угли не вылетали, они шашлыки жарить. Кости. Я просто голодный, о шашлыках думаю. Они неправильно установили эту. Кого? Верхнюю эту? Тут надо ее разбирать. Если уже затопить. Конечно, сейчас будем растапливать. Я серьезно, что ли? Серьезно, конечно. Попробовать, что ли, надо? Да. Короче, это, Костя. Прикручивать не стали. Разделку не стали прикручивать, потому что тут заказчик, он будет еще плитку выкладывать сам. И потом все это дело уже сам прикрутит. Шибер. Так. Сегодня жарко. О, еще дровишек принесли. Сейчас будем. Вы пока положите, потому что здесь кое-что не доделано. Печи. Костя, мне надо, чтобы ты светил, потому что... Хорошо, свечу. Это верхняя... Инструкция камина. Так. Разжигаем камин. Бумагу пока напихали. Дровишки потом. Подготовили щепки. О. Печник запускает. О, какая красота. Дома прохладно. А как затянуло, да, сразу? Тяга хорошая. Не знаю. Это закрыл, да? Это я открыл. О. Да, подбросим. Как щепка ложится. Тяга. Так, можно щепочки, да? Так, вроде не тянет сюда. Нет, дым сюда не тянет. Дым сюда не тянет. Это уже радует. Это уже радует. Сейчас мы стружку даже где-то нашли. Вот вы. Ау! Видишь сюда? Подворачивает. А нет, все, пошло. Ага. Сбоку посмотри, не будет подворачивать. Ну, красота какая все. Сбоку смотрим. А ты подними этим. Затуши. Как ты делаешь? Давай посмотрим. О, дым, Тянет. дым уходит в камин. Ага. Все, тяга есть. Тянет. Это самое главное. Хорошо. Ну-ка, давай посмотрим на таком. Опа, здесь уже все. Но все равно ищет, да? Да. То есть рядышком тянет. Потому что холодно в помещении. Не, ну в общем все нормально. Вот это вот классная штука такая. Опа, знаешь? Ага. Чик-чик-чик. Нашел. Сейчас пойду посмотрю, как в трубу дымит.
Так. Дымит. Ага. На камеру, наверное, не видно. Ну, не видно так. Да, так не увидишь, конечно. Ты не молодец. Не молодец. Иди возьми. Иди. Ешь. Иди ешь. Что-то не видать дыма. Ну, на камеру не видно, а так видно. Сбоку идет немножко. А видно чуть-чуть на камеру, видно. Ага. Так, еще потом вдвоем леса будем разбирать. Конструкция такая. Во. Хорошо видать стало. Ага. Дымок идет. О, шпарит вообще по полной. Денис, видать, раскочегарил. Все, пошел дым вовсю. Все. Ладно, пойдем. Дальше любоваться огнем. Да, собака? Потухло чуть-чуть, да? Ну, тяга слабая. Потому что прохладно в хате. А можно открыть? Как красиво горело. Это газета не хочет гореть, да? Не, это картон я закинул. Картон там. Принести газету еще. А стружка сгорела, да? Костя, М. вот ту дырочку иди заткни внизу. Понял. Чем-нибудь, да? Ага. Так, чем мы тебя... Кусок пены. Временно законопатим дырочку здесь. Для конденсата, которая... Так вот. Не, ну дым-то идет хорошо. Сейчас прогреется, может еще лучше пойдет тяга. Да, закрыл. Ого, как раскочегарилась. Так, то, что ты закрыл, Костя, это повлияло. Повлияло, да? Да, повлияло. Ага. Томилось, ты прикрыл, оп, сразу же. Ну, если окно закрыть, еще будешь лучше тяга Ну-ка. появится. Да. Так, видишь? Угу. Видишь, сюда идет. Да, сюда идет. Ага. Так, еще вариант двери закрыть в комнату.
еще там руку надо сделать. Костя, а ты чем закрыл? Этой пена, которая А, просто временно, да? вес высохшая пена. Да. Ага. Не, ну он же закрытого типа камин. Он закрытого, но он не должен дымиться. А что, он закрытый дымился? Не, закрытый, конечно, он не дымится. Ну. А, ты имеешь в виду, даже если его откроешь, он, по идее, не должен дымиться. Конечно. Ну, прогреется сейчас стояк. Ну, посмотрим. В любом случае сделано все по технологии. Однозначно. Я надеюсь, я правильно расценил. Ну да, эта площадочка должна быть здесь. Открыто. Сейчас подвал открыто. Мы его закрываем. Ты поддувало все, да? Закрываешь. Так, сразу ослабло пламя. Открой дверь. Дверь открой. О, сразу как начало дуть сильно. Аж гудит. Сейчас на топите, жарко нам будет. А, все, мы не будем. Вот, все. Давай, пошли, уже вход. Ага, все, я не буду. Ага. Ну все, он работает, слава богу. Когда будете открывать, Ну, открывайте не так быстро. потихоньку. Да, оп, дайте возможность. И вот таким вот образом оп, приоткрыли. Учим Да. хозяйку. Когда таким образом приоткрываешь, то тогда нормально. Да, то есть резко нельзя камин открывать. Ага. Резко. Если сейчас резко откроем, оно дымиться будет. Мгм. А, и то сейчас не Ну, дымит. чуть-чуть сюда. Ага. Труба потихоньку поддымливает, Труба выгорает. Именно не печь, а труба. как краска. Сейчас выгорит. Чуть надо Запах. И еще момент. с окошком постоять.